Здравствуйте, уважаемые, здравствуйте, подписчики. Сегодня видео будет о том, как делать зуб камина. Я сегодня не представляю вам полностью зуб камина, но его часть. Итак, вот внутренность нашего камина. Это все шамотный кирпич. Это шамотный, это шамотный. Это задняя часть. Здесь еще идет ход от казана, но мы не будем трогать эту часть, не будем о ней сегодня говорить. Итак, что нам делать? Для начала нужно все кирпичи вырезать. Здесь размер должен быть одинаковый с размером, который на другой стене. И здесь одинаковый. Наклон должен быть одинаковый, как здесь, так здесь, чтобы у вас не пошло все пропеллером. Вот. Далее мы добавляем вот такие кусочки из кирпича. Режьте их как угодно, как вы умеете, но после этих шамотных кирпичиков, то есть из вырезок шамотного кирпича, вы продолжаете дальше. Последующие ряды кирпича должны пойти по плоскости, по этой стене, так и по этой стене. То есть, если вы наклон сделаете неправильно, это будет не очень хорошо. Здесь должно быть 90 градусов. Вот так и вот так. 90 градусов. Самая главная тяжелая часть вот это, выпилить, вырезать вот эти кусочки. Сейчас они у нас уже существуют, да, мы их вырезали, постарались. Далее все еще намного проще. Добавили последующие кирпичи, которые копируют плоскость боковых шамотных кирпичей. Сзади получается вот так, сбоку получается вот так. Но что далее будет, я вам уже покажу в следующей части этого видео. Все очень просто. Здесь при желании вы можете завязаться сеткой с этими кирпичами, если, конечно, у вас швы совпадут. Ну а если швы не совпадут, тогда не сможете перевязаться. Но, в принципе, это не столь важно. Все равно здесь будет температура, все будет расползаться, расширяться по своей нужной траектории. Я надеюсь, это понятно. Я вам показал только эту часть. Здесь снизу должен быть шамот, должна быть решеточка колосниковая. Итак, давайте посмотрим, что у нас тут еще получается. Так, заходим в окно, слои, и попробуем вернуть слои и посмотреть, что у нас получилось. Сейчас у меня цветовая гамма, мне так проще работать, я возвращаю все слои на место, и вы посмотрите, что тут у меня получается. С цветовой гаммой проще работать, потому что если кирпич не находится на своем месте, то есть не находится на нужном слое, тогда это сразу вам бросится в глаза, потому что он будет отличаться по цвету. Так, у меня немножко тут заглючил компьютер. Но мы сейчас все это поправим. Так. Так, давайте смотрим. Вот наш проект. Литья еще нет. Как видите, вот здесь. Вот, к примеру, у вас этот кирпичик, он у вас не на 10 слое,
А на 11-м, к примеру, изменим место его, переложим его на 3-й. Смотрите, цвет сразу изменился. Если вы видите, что по цвету ряд не совпадает, значит этот кирпичик нужно просто взять и переставить в нужный слой. Сейчас у нас 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Это 12-й ряд, значит его нужно перекинуть в 12-й. Открываем данный объекта и кидаем его в 12-й. И все, цвет изменился. Таким образом, вот можно колесиком покрутить, цвет изменяется. И вы можете даже подобрать по цвету, где он у вас должен находиться. Сейчас все видно, все кирпичи на своем месте. Каждый кирпичик имеет свой ряд, свой слой. И таким образом у нас соблюдается порядочек. Так что, друзья, продолжаем строить. Смотрите и далее видео. Надеюсь, вам будет в помощь мой труд. Пока.